Идет мужик по лесу, видит какую-то желтую хуйню. Ты кто, блядь? Я желтое уебище. Идет мужик дальше и видит синюю хуйню. А ты кто нахуй? Ну как кто? Синее уебище. Идет дальше, нихуя не понимая, и видит непонятную черную хуйню. А ты, наверное, черное уебище. Ну и забанили на Твиче мужика.